Значит, мы созвали пресс-конференцию э, с одной целью, это чтобы внести ясность в вопросы нашей дальнейшей деятельности. Э, значит, э, на данный момент у нас и у участников Единого центра разошлись мнения по поводу дальнейшего э, пути развития собственно, центра. Э, для нас наивысшим приоритетом является выполнение прямых э, промониторенных заявок бойцов. Значит, ну и сотрудничество по всем юридическим нормам. В рамках ЕВЦ нам было очень тяжело этим заниматься, ну, нелегко. Дабы не усиливать напряжение внутри центра, мы приняли решение уйти из центра. В принципе, это возможно, поскольку наше право каждого человека. Вот. И позволить центру дальше развиваться в своем направлении. Скажу от себя, 22 августа я инициировала основание Единого волонтерского центра. Инициировала я это с целью объединить все инициативы и волонтерские города, которые существовали центры. Значит, ну, честно вам скажу, в результате центр стал ну, отличным, еще одним волонтерским центром. Но сама цель не была выполнена, мы так и не стали едины на весь город. Я очень благодарна всем нашим женщинам, нашим паучкам, нашим складу, нашим грузчикам, ребятам, которые ездили в АТО. Я им очень всем благодарна за работу, которую они делали. Естественно, благодарна жителям города, которые нам помогали. Ну, огромное человеческое спасибо. Вот. Наше дальнейшее действие ну, на текущий момент. Мы ⁇ это инициативная группа Центр помощи э, чернигов. Э, пока что мы существуем как инициативная группа. Э, вот, э, Ищем помещение под сетки, под наш центр. Нам пришлось очень быстро свернуть производство. Ну, как бы мы приняли решение, что расстаемся и э, просто сразу свернули производство. И сейчас нам очень нужно помещение. Мы его ищем. Э, вот. Э, ну и дальше будем э, работать по направлению, которое мы определили. А вот, э, мы готовы все начинать с нуля. Мы готовы на это идти, потому что э, любой раздор э, в волонтерской среде сам по себе вредит в первую очередь только бойцам, поэтому мы должны э, уступать и с нуля, значит с нуля. А вот, ну то есть э, такой вот короткий момент. Хотела также определить, поскольку были вопросы, мы не поддержим никаких партий политических, никаких политических лидеров, в принципе никаких. А вот, ну, такая вот ситуация на текущий момент. Вопросы сначала... Вопросы, вопросы в принципе уже. Да, да? да. Оксана Рубан, координатор женской соц. Не самообороны Черниговщины. Оля, я просто знаю, как начиналось ваш единый волонтерский центр, насколько мы с тобой еще в самом начале это обсуждали, ты, ты была единственной инициатором создания этого центра. Ты все продумывала, ты все планировала, Ну так сложилось, что мы пока не объединились с, с, ваш, с тобой, скажем так. Ну, так, потому что к тебе подсоединились там, ну, более другие люди. Значит, у меня просто вот сейчас смущает один вопрос. Тогда ты выбивала помещение, прекрасное помещение возле военкомата, которое вам было удобно, у вас даже, ну, оно гораздо больше, чем у нас помещение. И уже как бы место такое распиаренное, люди знают. Я не могу понять... Почему ты уходишь, ну, ваша команда именно, вот ваша команда пчелок-работях, которые действительно все это время вот были пчелками, работягами, настоящими волонтерами, мы даже замечали, что когда у вас идет пресс-конференция, то Тейуля, которая организатор всего этого центра, всегда где-то сидела там в стороночке почему-то затмили совершенно другие люди взяли на себя такую инициативу вот быть королями там твоего центра да почему все-таки ты уходишь из помещения как вот я еще слышала что вашим ребятам угрожают вот именно твоей команде угрожают там э, дословно там мало тебе не покажется мы там что-то такое там страшное сделаем например вот вы можете объяснить эту ситуацию угрозы к твоим ребятам и почему все-таки ты уходишь с, с, этого помещения? Ну да, помещение изначально договаривались мы с Болдыревым. Это было фактически такой подарок судьбы. Это было, ну, реально подарком. Но почему мы уходим именно из помещения, я уже как бы это озвучила. Потому что вынесение любых конфликтов из волонтерской среды и раздувание каких-то таких вещей это вредит бойцам. Поэтому проще уйти, начать заново по той стезе, по которой мы хотим работать, вот. ну и существовать. Ну, я, я уверена, я, когда мы начинали волонтерский центр, нам говорили, у вас ничего не получится, к вам никто не придет и так далее. Пришли, потому что есть люди, которые хотят помогать. Поэтому я не боюсь начинать все с нуля, не боюсь находить новое помещение в этом вопросе. По поводу поднятого вопроса, по поводу угроз, я не могу отвечать на этот вопрос прямо, поскольку есть люди, ну к которым были такие вопросы. И это, ну, это, это, нам это их... Не угрожали. То есть лично нам никто не угрожал. А э, разговоры, которые велись с другими людьми, я за них отвечать сейчас не могу. Вот. Ну и раздувать эти вопросы я сейчас не имею желания. Я хочу дальше работать и помогать бойцам по нашему направлению. Я поняла вопрос Оксаны. Оксана, и, э, почему, ну, ты спросила, почему мы ушли. Мы хотим, чтобы Единый волонтерский центр далее существовал как, как Единый волонтерский центр. Возможно, к этому центру присоединятся иные э, волонтерские движения, и он будет дальше существовать и э, выполнять свою функцию единства. Мы идем в другое направление, непосредственно промониторенная, проанализированная помощь бойцам, находящимся на передовой. Это задача на сегодняшний день. Поэтому это уже другое направление. Поэтому мы ушли и будем идти в другом направлении. Ну, то есть вы все равно будете делать ту же свою работу, которую да. вы и делали? Да, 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 то есть мы будем да. продолжать делать то да. же. Да, только вне состава Единого волонтерского центра. Предлагаем тесно сотрудничать с женской ну, сотней. Мы это до этого прекрасно сотрудничали, я думаю, и с вами, и с другими инициативами. Я думаю, будем продолжать. Мы готовы также сотрудничать с Единым волонтерском центром на партнерских условиях и на условиях взаимовыгоды, если наши направления будут э, совпадать. Мы на конкретное Привет. питание будь пожалуйста, конкретно чуму вы пришли создать волонтерского центра? То есть конкретные причины? Причина была озвучена. У нас другое направление. Единый волонтерский центр был создан как единый волонтерский центр с целью объединить все волонтерские движения. Цель не была выполнена. То есть ее направление не было выполнено. Мы не стали единственными. Мы не достигли всеми центрами консенсуса. Вот, поэтому не оправдала, ну, как бы не оправдала свое предназначение. Я просто немножко уточню, что цель Единого Матерского Центра, когда он создавался, было объединение, так? А вот, внутри Центра существовали различные направления, которыми заведовали люди, были какие-то свои приоритеты, задач, которые определялись там на общих собраниях. Сейчас наша группа была, наш, ну, Приоритет. У нас приоритет наш текущий. Это про вот, э, э, промониторенные заявки бойцов. И э, в, ну, в, в, в последствии общения мы поняли, что мы не достигли консенсуса внутри волонтерского центра относительно дальнейшего развития. В какую сторону, что будет приоритетом. И получилось таким образом, что для нас это. И мы решили, что проще предоставить волонтерскому центру развиваться так, как он желает. Вот. Но ну, а наша группа хочет направлять... Ну, очень сконцентрировано работать на этом вопросе. Еще да. на да. Сколько людей из Воттерского центра вышло? О... и приехалось до вашего центра, до помощи. Сейчас попробую пересчитать. Не пересчитаешь, Жель. <свят> <свят> я не могу ответить на этот вопрос. <свят> не... 15 активистов. А, ну, э, да. so, около 15 активистов а, и более 30 наших помощников, которые... Так или иначе нам помогали. Где-то так, да. Но ну, я, около 50 это, человек, просто никто, думаю, не, это... ни, никто не считал, потому что очень тяжело отследить волонтерскую среду. Ну, люди приходят, люди уходят, волонтерят. Ну, те, те которые волонтеры, очень тяжело. Лично мне поступило более 40 звонков на мой, ну, на мой э, телефон, что э, с предложением, когда мы найдем помещение, присоединиться и работать с нами. Это лично ну, на мой телефон. Я не могу говорить... Поступали также звонки Оле, поступали наши ини которая заведует кухне, поступали также Нори, это наш активист, который завидал складом. Юрий тоже наш активист, который помогал на складе. Им поступали, к сожалению, ну, э, такой информации одни попросили. и те же это люди звонили или разные, мы не знаем. Мне, мне более 40 звонков. Центр допомоги Чернигов, как ну, создавшийся центр. Он будет помогать только бойцам или вы все-таки будете брать себе направление там помощь беженцам, помощь там деткам, семьям. Пока вот вы планируете конкретно уйти в, На в это момент направление? Мы планируем конкретно уйти в выполнение заявок бойцов. Угу. Вот. Ну, дальнейшее развитие покажет. Угу. На, у нас есть планы, но они э, пока еще сырые, как, как говорится, сырые, они в разработке. Вот когда будет э, с, э, четко составлена программа, мы ее озвучим. Кроме волонтерства, чем вы сейчас занимаетесь? Ну, то есть у вас же есть какая-то работа, у вас есть, например, машина, которую нужно заправлять, или элементарно на проезд? Я работаю в страховой компании Грандвис, фактически специалистом за страхование. Есть такая. И выстачает у вас часы заниматься волонтерской Тяжело, но пока начальство вроде не жаловалось. Я многодетная мама, я на данный момент нахожусь в декретном отпуске, ребенок, мои дети ходят в школу и в садик, поэтому в свободном время у меня более чем 6 часов есть. Это для волонтерской деятельности. Также мои дети активно принимают участие в волонтерской деятельности, помогают мне. И благодарность моему любимому мужу, который меня поддерживает во всем и дает возможность мне заниматься волонтерской деятельностью. Таня, скажіть, будь ласка, ваш центр, який буде створюватись, і єдиний волонтерський центр, особисто для, для звичайних там чернігівців і, і, і звичайних людей, яка конкретна можлива інформація, яка відмінність цих центрів і в чому суть до кого їм краще звертатись, якщо хтось хоче надати допомогу? Тобто Мы не можем сказать, Денька, кому можно, я кому? просто отвечу на этот вопрос. Значит, по вопросу нашего отличия, значит, мы будем работать конкретно на вот приходит заявка бойца, мы ее мониторим. То есть, понимаете, как ну, уточняем по офицерам, уточняем по солдатам, реально ли эта заявка, анализируем, как конкретно ее. Можно выполнить правильно. То есть мы ее мониторим, вот, и после этого ее выполняем очень четко и узко. Мы даже понимаете, готовы сотрудничать с юридическими фирмами в том плане, что мы даем: вот нам нужен такой предмет. И не касаясь денег, они нам предоставляют предмет, мы его доставляем туда, куда он должен быть доставлен. Вот этим конкретно будем заниматься мы. Направление деятельности волонтерского центра я не могу озвучивать, поскольку уже не состою в волонтерском центре. А вот, ну, там будет, я уверена, будут и беженцы, будут э, и семьи погибших, ну естественно, наверное, будет и работа с э, солдатами. А вот, то есть как бы он ну, будет работать в том направлении, в котором работаю. Я предполагаю. Но это моя предположение это ну не, не есть, можем утверждать не, не есть утверждение вот. кроме того я хотела так уточнить что мы планируем работать с ребятами на перспективу то есть составить план что им будет нужно в течение весны лета поскольку мы в прошлом году поняли что ну как бы в текущем режиме очень тяжело выполнять эти заявки, их нужно заранее заготовить, и тогда мы сможем их качественно выполнить. Часть униции и того, что нужно бойцам, бойцы от Министерства обороны не получат просто потому, что это не указано в уставе. Знаете, как комфорт бойца в уставе не предположим. Ну, нету такого там. Вот и вот мы будем работать в этом направлении. Надеюсь, недостаточно, ну, четко ответила, постаралась по полной программе. Чи не можна було просто в рамках єдиного волонтерського центру зробити напрямок безпосередня допомога, чи ну обов'язково було створювати, О, чи тут були особисті якісь основним критерієм, чому ми вирішили уйти, тому що вопрос пріоритетності задач, понимаєте? Тобто в волонтерському центрі очень много людей было. очень много людей, то есть там до 30 человек принимало решение. И приоритетность задач выбиралась ну, путем голосования. Путем голосования по большинству. Наша группа имела в свое видение приоритетности задачи, чем мы должны заниматься сейчас в первую очередь. И мы просто поняли, что так мы будем работать эффективнее. Потому что вот в этом ну, движении э, перетягивания приоритетов э, это мешает эффективности работы. Вот э, я считаю, что сейчас центр будет работать эффективно в своем направлении, которое они считают важным. И мы сможем работать, когда найдем помещение, именно в своем направлении. Потому что. Э, ну, как я уже сказала, объединить всех в одно не получилось, и более того, это большое количество людей вызывает какие-то, ну, вот говорю, что разные приоритеты, перетягивания, и люди, которые понимают, что их приоритет не выполняется, они э, не мотивированы. Поэтому э, мы решили, что таким образом будет проще и не будет напряженности в центре, и мы сможем работать параллельно.